Grabbing your card, huh? Yo! Как он быстро встал-то, блядь. Первый раз в жизни, слушай, да. Вижу, блядь, вообще на. German fellow citizens entered into the celebration, and with one hearty goodwill, those not of German. Oh! Fuck! God damn it! Ограничение скорости 100. Контроль обочины. Камера в спину. Твою мать! Последний весенний счастливый час завершает свою работу. Услышимся с вами завтра. Завтра в эфире встречаете нашу любимую Арину Старикову, а я, Макс Филатов, прощаюсь с вами до субботы. Всем счастливо. Ломбард четвертак. Честная цена на гладкие обручальные кольца. 1990 рублей.
сука. Хера гоняет. Пипец. И вот идиот, а, так пропустил бы его. Улетел, въебал, только что, блядь. Ну, блядь. Летел, блядь. Есть. Мы сменили цвет переварской техники. А вот что такое, по большому счету, рассказывать? Опа. Ого. Что, прям туда залетел? километров. Ну, я просто очень верю. Ох, дурачок, ти вдарилась ти? Больно. Чим? Оцим. You absolute fucking clown. Планов у правительства по внедрению системы пока нет. Минздраве предлагает сначала обсудить идею с гражданами. Выпуск подготовлен.